Здравствуйте, в эфире программа «На тему дня». Сегодня у нас в гостях Иван Сергеевич Чехалов, заслуженный работник ЖКХ, человек, который проработал почти четверть века в жилищно-коммунальном хозяйстве и имеет 2 награды правительства Московской области. Но сегодня в гостях он у нас в качестве генерального директора управляющей компании ГИУК. Иван Сергеевич, здравствуйте. Здравствуйте. Вот хочется узнать, каково сегодня состояние жилищного фонда тех домов, которые находятся под управлением вашей компании? Ну, в нашей компании находится под управлением 125 домов. Значит, из них 85 домов – это на левом берегу, и 40 домов – это на правом берегу, институтская часть города. Вот. Все эти дома, как бы сам по себе фонд, он старый такой, потому что в свое время, когда формировался ГИУК, уже, как говорится, все новые дома, там, или более-менее приличные дома были разобраны. И в ГИУК это была политика города правильная, потому что не должны никакие дома остаться ничьими. Поэтому все дома, какие были, все и плохие, и хорошие, были собраны в ГИУКе. И мы должны были эти, значит, дома обслуживать. Значит, до меня были, значит, 2 других директора. Вот, и я приступил к этой работе только, значит, с июля 2015 года. То есть где-то сегодня летом исполнилось 2 года, как я управляю этим домами. То есть уже можно некий такой двухлетний итог подвести. Поэтому я хотел как бы вот такой подвести итог, рассказать как бы жителям, потому что, ну, дать информацию, в каком состоянии их дома, чтобы люди не беспокоились и как бы жили спокойно и комфортно. Вот эти дома, которые 125 домов, они, конечно, еще 2 года назад были, конечно, в очень тяжелом состоянии. Вот. Долго рассказывать все это дело, но сразу, в первую очередь, мы приняли решение это привести в состояние, это кровли, это сантехника, значит, чтобы люди могли получать круглый год нормальные коммунальные услуги. Вот. И в какой-то степени, в меньшей степени занимаясь благоустройством, потому что, в принципе-то, денег на все не хватало. Значит, когда я стал директором, то сбор был по ГИУК, составлял 60%. Вот. Сейчас в прошлом году, вот предыдущие 2 года, вот сбор был даже 97%, мы добились. Мы создали специальную группу очень мощную, которая не просто ходит, собирает долги, а создана система, которая позволила в течение года обеспечить нам 96-97% сбор. То есть 40% тогда и там, 4% сейчас – это те, кто не платили? Да. Да, это кто не платили. Вот, поэтому и эта система у нас продолжает работать, вот, и обеспечивать вот такой сбор. Вот на сегодняшний день, я взял данные в расчетно-кассовом центре, на сегодняшний день они пока 96,4 сбор, но к концу года посмотрим, какой будет сбор. Вот. И, значит, в первую очередь, как бы мы должны были обеспечить работу, нормальную работу, функционирование всех систем дома. То есть, конечно, очень много было, значит, проблем с трубами. Значит, мы заменили, значит, труб заменили 738 погонных метров. Из них 433 погонных метра мы провели новую заново изоляцию. Вот. Значит, по ремонту кровель отремонтировано почти 2500 квадратных метров за это время. Вот. Все это, никаких дополнительных денег нет, это все из тех денег, которые мы получаем от жителей. Здесь нет капитального ремонта, здесь только деньги текущего ремонта. Да. Вот. Заменили, значит, да, большая проблема была с канализационными трубами. Поменяли более 100 погонных метров канализационных труб, потому что была просто беда. Люди, я не знаю, как люди жили в таких условиях. Сейчас все эти проблемы решены. Значит, никаких утечек в домах нет, потому что любые утечки, это счетчик все считает, и людям приходится за это платить. Поэтому мы устранили все эти утечки, обеспечили, чтобы подвалы были сухими. Вот. Постоянно у нас по подвалам
ходит бригада, которая чистит подвалы. Вот. 2 человека, конечно, они в течение года проходят подвал. Поэтому чистоту в подвалах поддерживаем более-менее нормальную. Вот. Помимо, значит, ну, конечно, выполнено, значит, работ очень много, все их сейчас не перечислишь, вот, но в том числе была большая еще проблема по деревьям. Дубна-3, она просто заросла в деревьях, и народ, конечно, увидел, что мы начинаем это делать. Дело в том, что в городе не было ни одной вышки. И поэтому нам пришлось брать кредиты, покупать, войти кредитоваться, брать вышку. И сегодня единственная вышка в городе – это наша, которая обеспечивает работу именно вот на домах, значит, правого и левого берега, и обеспечивает работу, связанную со спиливанием деревьев. Вот. Мы спилили, значит, 153 дерева спилили. Вот. Спилить дерево – это еще как бы небольшая проблема, но это нужно оформить, получить разрешение в администрации на это спиливание, уходит на это много времени. Но самое главное – утилизация. Куда все это девать? Поэтому с утилизацией тоже были большие проблемы, но сейчас вроде наладили мы это дело и утилизируем. Вот. Я вот могу сразу перейти к капитальному ремонту. Вот капитальный ремонт до 4 года назад было принято решение, значит, правительством о том, что капитальный ремонт, жители не платили за капитальный ремонт в управляющей компании. То есть управляющие компании как бы отодвинули от этой проблемы, и этой проблемой занимается область. То есть в области люди, когда говорят, вот я плачу, так вот люди должны знать, что вы платите, эти ваши деньги не приходят в управляющую компанию. Областной фонд. Они сразу идут в областной фонд капитального ремонта. И там уже оттуда потом присылаются различные бригады, которые должны это сделать. К сожалению, за эти 4 года, за последние 4 года, которые заменили только нам небольшую часть лифтов. А работа, связанная с ремонтом, кровли, заменой труб и так далее, не проводилась. Впервые в этом году, значит, должны были нам начать работы. Если взять, например, ГИУК, то по ГИУКу 20 домов вошли в программу капитального ремонта. Это самое большое количество по сравнению с другими компаниями. Но, к сожалению, работа этих, по капитальному ремонту проводится очень слабо, очень слабо. Мы не имеем права как бы влиять, командовать в этом плане. Вот. Но учитывая, что все-таки жители сами не могут там навести, мы все равно в это дело влезаем, пишем письма, там доказываем. Вот. Но, к сожалению, как бы это дело очень слабое. Я считаю, что у нас в городе существуют различные общественные организации, которые тоже имеют право проводить эти контроли. Вот, например, у нас есть общественная организация, которая ассоциация по, значит, управляющим, по советам домов, которые вот объединяют, значит, у нее есть полномочия, и они могли бы заняться этой проблемой. Они могли бы контролировать, у них есть полное право контролировать ведение капитального ремонта. К сожалению, они от этого отстранились, не хотят этим заниматься. Почему, я не знаю, но у них такие полномочия есть. И я считаю, что мы, в свою очередь, в любом случае, как бы жители имеют право нам звонить, и мы откликаемся на это дело и как бы будируем эту ситуацию. Но на сегодня вот из 20 домов только 8 в работе. Вот, остальные, они просто физически не могут начать эти. Эти дома будут перенесены, видимо, или на более поздний период, или на следующий год. Иван Сергеевич, у нас сейчас за окном холода, несмотря на то, что все-таки не зима, но за окном холодно. В дома уже начали отдавать отопление. Вот как проходила работа по подготовке к отопительному сезону в домах управляющей компании ГИУК? Ну, работа по подготовке жилого фонда к зиме, это называется. Вот. Она у нас планируется, эта работа, с начала года. В начало года мы расписываем планы работ, что будем делать. Результатом
Это делается по результатам весенних обходов. По результатам весенних обходов составляются все перечни работ, формируется план, и уже когда отключается отопление, сразу же подключаются люди и начинают работать. Вот. Работа проводится интенсивно. Мы очень много заменили запорных устройств, много заменили труб, там, заизолировать трубы. Вот. Особенно с канализацией много проблем. Значит, эти тоже вопросы решили. И на сегодняшний день мы можем гарантировать, что никаких таких аварий, которые бы могли привести там, к нехорошим вещам, их не будет. Мы гарантируем, что этого не будет. Да, будут какие-то старых труб много еще. Вот, конечно, где-то будут аварии возникать, но мы это будем активно, быстро воспроизводить. То есть сегодня я считаю, что подготовка к зиме проведена достаточно хорошо. Были ли проблемы с пуском тепла? С пуском тепла у нас проблем не было. Вот. Дело в том, что у нас по указанию губернатора, значит, спуск разрешили с 2 числа. Вот. Со 2 по 5. Но люди не всегда понимают, что это. Со 2 по 5 мы должны были заполнить дома теплоносителем. Процедура это очень длительная. Почему? Потому что это зависит от мощности котельной. Вот если мы на правом берегу мы полностью запустили за 2 дня все дома, вот, и практически сегодня нет заявок на эту тему. Вот. Почему? Потому что на правом берегу 3 котельных. 2 котельных ОГЯ и 1 котельная ТНЗ. Это мощные котельные, которые могут в короткий срок разогреть теплоноситель и запустить дома. Дальше уже дается неделя на отладку. Вот. Но не всегда это люди понимали, говорят, вот мне 2 как хочешь, но и дай. Многим, конечно, когда запустили, сразу стало тепло. Кому-то там в комнате в одной тепло, в другой нет. Но в это время у нас бригады работали с утра до 10 вечера каждый день. И в субботу, и в воскресенье работали по наладке. Вот. Поэтому на левом берегу было посложнее, потому что там всего 1 котельная, и она не может сразу этот массив разогреть. Поэтому она порциями. Вот. У нас часто обижается, например, есть такой самый большой дом в городе, Тверская, 9. Но он так расположен, что теплоноситель раньше нельзя подать. Он подается в последнюю очередь. И они все обижаются. Вот что это вот к нам в последнюю очередь. Так построен дом, так система, значит, труб разложена там под землей и так далее. И поэтому порциями. Поэтому на левом берегу, значит, там попозже, на 2 дня, не попозже, но мы уложились до 5 числа, мы заполнили. А с 5 числа началась наладка. Сейчас практически, я сегодня спросил, сколько по левому берегу было заявок. Что холодно. Да, вот было всего 5 заявок. Вот. Притом не то, что там холодно, батарея греется, им кажется, она недостаточно. Но люди приходят, делают и все. Поэтому пуск прошел нормально, хотя каждый год люди хотят срочно, быстрее. Проблема была еще в том, что здесь был резкий перепад. Почему губернатор принял решение резко начать со 2 числа? Потому что по прогнозу там как раз был резкий перепад температур. И, конечно, люди сразу почувствовали в квартирах там сырость, прохладно стало. Но я считаю, мы провели эту работу достаточно хорошо. А есть ли сегодня долги управляющей компании перед энергетиками, перед ресурсоснабжающими? По управляющим компаниям перед энергетикой, конечно, есть. Раз жители не доплачивают, естественно, есть. Большие ли они? Значит, когда я начинал работать 2 года назад, они были очень большие. То есть мне досталось долги в размере 60 миллионов. Когда я пришел, эти были долги 60 миллионов, которые надо отдать и еще не наделать новых долгов. Вот. Поэтому эта работа была у нас вся организована надлежащим образом. То есть мы провели необходимые совещания со всеми ресурсоснабжающими организациями, рассмотрели, какие вопросы, в каких суммах платить, и были заключены реструктуризации, договора реструктуризации. То есть
Если ресурсоснабжающая организация заключила договор о реструктуризации, значит, она уже не имеет претензий к управляющей компании. Она согласна, что каждый месяц ей определенная сумма приходит. Каждый месяц я вот по реструктуризации мне приходится платить 2,5 миллиона. Это большие деньги, вот, но приходится их платить долги. На сегодняшний день такая. У нас практически по ресурсникам, если взять ОГЭ и ОЕА, у нас там вопросов нет никаких. Мы недавно встречались с Леоном, он сказал, что все хорошо. Вот. По ПТО ГХ по воде, там у нас долг есть, это в основном долг старый, предыдущих руководителей, но у нас тоже подписан договор о реструктуризации, мы его выполняем, претензий тоже нет. Вот. Больше проблемы, конечно, по ОГЭ, ОГЭ, по Тензор-Энергии. Вот. Но там тоже у нас нам каких-то претензий не предъявляют. Мы платим реструктуризацию, и каждый год, вот кончится год, мы эту реструктуризацию еще увеличиваем. То есть для того, чтобы быстрее, да. И мы рассчитываем, что до конца 2018 года у нас вообще не будет долгов. То есть по, например, ПТО ГХ и ОГЭ, ОЕА мы уже в этом году практически это, вернее, по ОЕА мы уже достигли, что нет долгов. Значит, по ПТО ГХ мы только отдаем долги, но стараемся не делать новых. Если там они возникают, если небольшие, то это будет как бы нам оплачено своевременно. Вот. А по Тензор-Энергии, значит, там вот была объявлена сумма, что якобы мы должны 33 миллиона. Это не совсем правильно. Почему? Потому что в этих суммах половина этой суммы, это то, что люди должны нам заплатить вот сейчас в октябре за сентябрь. Они еще не заплатили. Да. Они вот в конце сентября, но мы уже сегодня посмотрели, там уже долг остался 19 миллионов. И если люди будут также платить, то на конец этого месяца долг где-то будет миллионов 15. Вот. С директором, значит, Сирушем Александром Андреевичем мы этот вопрос говорили, он претензий к нам не имеет. Сегодня ситуация такая, что к нам претензий со стороны ресурсоснабжающих организаций нет. Но почему-то находятся некоторые люди, которые начинают козырять, что вот есть долги. У меня договор с ресурсоснабжающей организацией, а не с теми людьми, которые пытаются что-то тут на этом деле какие-то свои вопросы решить. Ресурсоснабжающий не имеет ко мне претензий. Поэтому у нас в этом отношении все нормально. На следующий год мы вообще, я считаю, мы должны выйти на такой уровень, что не бывает совсем. Потому что если бы жители платили 100%, то да. Вот. Но, к сожалению, не все платят. Есть другие проблемы. Не только потому, что люди не платят. Есть еще другие проблемы, о которых я вот расскажу далее. Иван Сергеевич, существует такая в городе программа, губернаторская программа по ремонту подъездов. Участвуете ли вы в ней? И вот каковы результаты? Сколько отремонтировано? Сколько? Значит, мы в этой программе участвуем. Значит, у нас по ГИУКу, значит, в программу вошло 108 подъездов. Это всех больше, это количество подъездов, если сложить все подъезды других компаний, то это у нас больше, чем все остальные. Вот. И мы в этом участвуем. Мы, естественно, 108 подъездов сделать это очень тяжело. Тем более, что обычно мы подъезды делаем, когда закончится подготовка к зиме, потому что летом мы все деньги тратим на подготовку к зиме. Это было, я когда был директором ЖКУ и в настоящее время. Но сейчас эта программа, она же нам не дают денег. Ни копейки, ни предоплат, ничего. И говорит, ищите деньги сами, делайте. Потом мы предъявляем это дело. И еще пока ничего не вернули, но надеемся, что нам деньги какие-то вернут. Вот. Но эти деньги же надо найти. Одновременно делать подготовку к зиме и одновременно делать подъезды. Это, конечно, очень сложно. Поэтому подъезды всегда это было принято. И их делают зимой. Вот закончили отопительный сезон, запустили, и после этого всю зиму мы делаем подъезды. И у нас в программе так и было заложено, по нашей программе. Но когда появилась эта программа, пришлось вот их делать, эти 108 подъездов. На сегодняшний день мы уже сделали 70
Вот. Остальные мы должны сделать до 1 декабря, и мы сделаем. Сразу говорил о том, что когда идет ремонт подъездов, сегодня, там состоит из нескольких элементов. Какие элементы делать должны обязательно. Есть подъезды, которые мы делаем не полностью. Если, например, там значит, в нормальном состоянии, но мы это согласовываем с собственниками, да. Вот. И мы сразу предупреждаем, что вот это, они говорят, подождите там пару лет не делать, потом сделайте, а вот это нам сделать. Вот. И поэтому есть дома, где мы не полностью делаем подъезд, а делаем частями. Вот. На следующий год еще будем делать. Вот. По этой программе мы участвуем, мы ее выполняем. Вот. И до 1 декабря то, что мы наметили, это у нас согласовано с администрацией города. Вот. И на сегодняшний день к нам претензий нет. Что касается детских игровых площадок, тоже существует программа. Вот как с ней обстоят дела? По детским площадкам тут проблема, она в основном городская. В каком плане? У нас, наверное, единственный город Московской области, которым было проведено кадастрирование. Что такое кадастрирование? Это когда часть территории передали жителям. Да. Как бы жители приватизировали эти участки. И раз они их приватизировали, то на этих участках они должны устанавливать вот эти игровые там всякие площадки за свой счет, а не за счет государства. Если государство начинает устанавливать свои площадки на тех местах, которые попали в кадастр, вот, это называется финансовое нарушение. Нельзя этого делать. И из-за этого возникла путаница. Но, значит, в администрации эта программа все-таки была сформирована, и на наш на ГИУК попало 5 площадок. 5 площадок, которые расположены не на территории кадастра, они расположены на территории, которые принадлежат городу. Вот. И вот эти 5 площадок, они сегодня до конца не доделаны, потому что оборудование поступает не сразу все. Часть поступило оборудование, его установили, притом устанавливаем не мы, нам не разрешают это делать, мы только помогаем, мы даем технику, там, разравниваем там все это дело, помогаем. Но устанавливают это областные как бы, организации, которые выиграли тендерное дело, и останавливают. Вот то, что они привезли, они уже установили. Но на сегодняшний день, вот к концу октября, обещали еще прислать. И все, что пришло, все будет установлено. Вот. На следующий год будет другая там уже. Так что мы в этом участвуем. Какая работа ведется по благоустройству дворов, благоустройству территорий? Значит, по благоустройству территории я могу сказать так, что, конечно, как я и говорил, что основные работы мы проводим, нам нужно обеспечить комфортное проживание жителей в домах. И поэтому средства, которые мы получаем от жителей, в первую очередь мы тратим на дома. Чтобы человек пришел домой, было тепло, светло, вода работала, все было нормально. То, что в первую очередь нужно. Да, это вот в первую очередь. А уже какие-то, если средства освобождаются, мы их делаем на благоустройство. Конечно, это недостаточно средств, конечно, мало. Но у нас вторая проблема. У нас огромное количество заявок на спиливание деревьев. Это вот в этом году, я говорю, мы спилили 150 деревьев, я уже говорил об этом. Это все деньги, это же не бесплатно делается. Вот, везде надо за спиливание дерева надо платить, сами мы не имеем права спилить. Вот. За то, чтобы то, что осталось от спиливания, значит, куда-то деть, за это все надо платить. Это не бесплатно. А бесплатно это было в советское время. Сейчас не бесплатно. Поэтому как бы делаем мы те заявки, которые нам жители дают, мы стараемся выполнять. Но, конечно, это недостаточно. Огромный объем работ по спиливанию деревьев. Вот. Мы эту работу будем продолжать и зимой, потому что пилить можно и зимой. Вот. Но сейчас мы помечаем эти деревья, вот люди заявки дают, мы помечаем эти деревья, чтобы зимой знать, что сухое дерево или не сухое. Вот. И зимой продолжим эту работу. Иван Сергеевич, как вы оцениваете работу аварийно-диспетчерской службы? Сама работа аварийно-диспетчерской службы у нас организована достаточно четко. У нас есть отдельная бригада на левом берегу, отдельная бригада на правом берегу. Значит, аварийная служба обеспечена техникой, машинами. Вот, все есть. Вот. И всегда имеется материал для аварийных работ и так далее. Вот. Возникает только иногда
когда вот идет запуск тепла, например, возникает ситуация, когда не полностью справляются, значит, диспетчера. То есть два диспетчера, два телефона, они, значит, должны, вернее, они, как говорится, берут трубки, разговаривают. Но нельзя вот просто взять трубку, там, адрес записать и бросать трубку. Люди обижаются, начинают подробно рассказывать, какие у него там это. Трубку она положит, жители обижаются. Поэтому эта процедура такая, она длительная. И сказывается она вот в такое время, когда идет запуск тепла. Вот. Но все заявки мы принимаем, все их обеспечим. Мало того, мы значит, предупредили всех работников управления, что любой звонок, который идет, мне постоянно звонили там главному инженеру, секретарь мой сидел, не вылезая, записывал эти. То есть все принимали заявки и потом их передавали. Ну вот этот вот момент, он всегда такой слабый. Вот. Принять на работу там, на это время там, 5 человек на 3 дня, конечно, никто не пойдет на такую работу. Иван Сергеевич, знаешь, что с 1 сентября изменился норматив на горячую воду, вот что существенно поменялось и в какую сторону? Норматив на горячую воду – это такая больная тема. Вот, мы ее, значит, больная почему? Потому что, значит, если нет норматива на подогрев горячей воды, а у нас его в городе не было, то вода, значит, доходила в некоторых домах до 700 рублей за куб стоимость. Это ненормально. Вот. Если норматив есть, то люди оплачивают в пределах норматива. То есть вот, значит, и у всех, не у всех, а если люди пользуются данной котельной, на этой котельной у всех людей своя стоимость, она одинаковая стоимость. Вот. Поэтому мы обращались с этим вопросом неоднократно в администрацию, неоднократно работали с ресурсоснабжающими организациями, что тариф надо приводить в соответствие. Не в соответствие, но он должен быть. Вот. К сожалению, мы как бы поддержки не получили от этого, и нам пришлось воевать самим. Вот 3 компании, это ГИУК, Управдом Черная речка, этой работой занимались. Вот. Другие управляющие компании мы обращались, чтобы они с нами вместе работали, потому что нужны данные и норматив делается на город, а не на компанию. И нам нужны были их данные тоже. Поэтому они отказали нам. Поэтому мы 2 года наша компания занималась этим вопросом. И мы этот вопрос решили. И с 1 сентября, значит, могу прочитать, что значит, для горячей воды, в зависимости, например, энергетензор, у нее будет 166 рублей 27 копеек. У всех такая. Вот. Это если закрытая система. Если открытая система, то там 181 рубль. Вот. В ОИА 159 рублей 99 копейки. То есть это стабильная цена. Почему мы еще за это дело бились? Потому что вот на этой разнице мы имели большие долги. Вот. Например, мы вот по ГИУКу за 2016 год имели дополнительных долгов из-за этой разницы на 12 миллионов. А где взять эти 12? Жители, они не могут заплатить. Мы не имеем права выставлять. Вот, поэтому основная, нужно было привести в соответствие. И вот этой работой мы очень мощно занимались, мы ее сделали. И вот с 1 сентября сегодня жители будут платить стабильную цену. Это очень хорошо. Иван Сергеевич, сегодня в администрации города произошли изменения, сменился руководитель, ну, вернее, в частности, исполняющий обязанности руководителя Максим Николаевич Данилов. Вот как вы видите перспективы развития отношений с новым руководством? Ну, Максим Николаевич, мы уже знаем, он с ноября того года стал замом. Вот, мы с ним работали достаточно плотно. Вот. Могу сказать, что вот у нас, по крайней мере, сложилось такое мнение, что человек, он энергичный. Вот, и самое главное, у него есть желание работать. Именно желание работать вот в сфере ЖКХ. Мы его рассматриваем как в сфере ЖКХ. Сейчас он будет, у него других много вопросов. Вот. Но то, что он в сфере ЖКХ как бы влез в это дело, к сожалению, предыдущие 7, да, вот за мое время прошло 7
руководители ЖКХ, не всегда уделяли внимание этому делу. Вот. И неоднократно мы с ним говорили на эту тему, как надо все это организовать, что делать. Он, в принципе, соглашался. И у нас большие надежды на то, что мы готовы с ним сотрудничать, потому что человек он молодой, конечно, опыта у него еще недостаточно, но мы готовы делиться своим опытом, помогать ему в этих работах. Вот. И я думаю, мы, по крайней мере, мы ожидаем, что дело сдвинется. Много вопросов. Вопросов не только в управляющих компаниях, вопросов и в самой администрации. Надо там тоже именно по линии ЖКХ наводить порядок. Вот. Я думаю, он этим займется. Так что у нас надежда положительная. Перспективы хорошие. Иван Сергеевич, спасибо вам большое за беседу. Я желаю вам удачи в вашей работе. Всего доброго и до свидания. Спасибо. Спасибо.